Старт на Восточном готов к испытаниям с макетом ракеты «Ангара-НЖ». На космодроме Байконур идут работы перед запуском грузового корабля «Прогресс МС-25». Госкорпорация «Роскосмос» на выставке в форуме «Россия». Совместный расчет специалистов Центра эксплуатации наземной космической инфраструктуры и других предприятий Роскосмоса готовит новый стартовый стол для ракеты-носителя тяжелого класса «Ангара-А5». Одно из первых испытаний — установка грузового металлического макета. Специалисты проверили транспортно-установочный агрегат и коммуникацию на пусковом столе. Впереди комплексные испытания с «Ангарой-НЖ», полноразмерным макетом ракеты. Параллельно на космодром «Восточный» для будущих пусков прибыл железнодорожный состав с 2 ракетоносителями «Союз-2». После хранения ступени ракет будут отправлены в монтажный испытательный корпус для общей сборки. На космодроме Байконур продолжается подготовка грузового корабля «Прогресс МС-25» к запуску на Международную космическую станцию. Специалисты провели контрольную засветку панелей солнечных батарей, систем электропитания корабля, а также подготовили грузы и оборудование, которое будет отправлено на МКС. Запуск грузового корабля «Прогресс МС-25» запланирован на 1 декабря 2023 года. Госкорпорация «Роскосмос» принимает участие в международной выставке в форуме «Россия», которая открылась 4 ноября на ВДНХ. Гостям представлено будущее нашей космонавтики, новое поколение ракет-носителей, а также проект российской орбитальной станции. Особого внимания заслуживает транспортный буксир «Нуклон» для доставки полезной нагрузки в дальний космос. Составные части уникального проекта могут увидеть все посетители выставки на ВДНХ. Ждем вас в павильоне «Космонавтика и авиация». Сверхмощное полярное сияние произошло в ночь с 5 на 6 ноября. Его было видно даже в южных регионах России. Специалисты утверждают, уникальный по своей силе солнечный ветер и условия для таких сияний бывают не чаще, чем раз в 20 лет. Напомним, что сейчас наша звезда находится в максимуме своей активности. В ближайшие дни ожидается еще одна феерия света — мощный геомагнитный шторм.